Черт его знает, до чего докурился. До обморока. И парни закурили. Опять значит ходил, значит обморок мой был продолжителен.
Скажите, а Не знаю, сударь. Лег здоровеханик и не встал больше. О, у меня такие же ранки на шее, как у этого человека. Что, у вас ранки на шее? Покажите. Когда же вы, Карл Иванович, побалуете нас сказкой о вампирах? Неужели так и нет никакой разгадки этой истории? И охота тебе, Гарри, вспоминать всю эту чепуху. Устроил бы ты, пока лето не прошло, Венецию на озере. Или сельский праздник. Вот эта идея, так идея. А потом я опять должен буду делать визиты. Благодарю тебя. А кто тебе велит приглашать знать? Ты собери деревенских красавиц. Это, пожалуй, будет поинтереснее. Мне привезли новые, и я жду твоего мнения о них. Заходи, голубчик, я буду рад. Но курить, извини, не буду. Мне привезли... Вчера я докурился до обморока, а этот доктор совсем не пристал. Надень халат и приходи. Я расскажу тебе. Хорошо, сейчас. Хуже, это очень интересное явление поведения. Вчера я докурился до обморока, а этот доктору совсем не пристал. Хуже, доведение. И парни обкурил. Ну что ты скажешь? Тише, молчи.
твоего поведения заключаю, что у тебя была та же галлюцинация, что и у меня. Это очень интересное явление видения. А это тоже видение, а не действительность. Зачем? Теперь он будет спать спокойно и безопасно. Черт его знает, до чего докурился. До обморока. Теперь вопрос. Что мы должны делать? Опасность грозит каждому из нас. А главное, она грозит Гарри. Нашему любимому товарищу. Человеку, которому мы все и так много обязаны. Джемми, ты хватил через край. Какая опасность может грозить Гарри? Он не нервная женщина, чтобы испугаться привидения из тумана. Какая опасность? Да самая простая. Опасность умереть. Что за чепуха? А ты исследовал ранки на шее Жоржика? Должен признаться, ранки довольно странные. Но отнести их к области болезней, тем более опасных, извини, не могу. А что ты скажешь, если у умершего на балу Корнета Визе, нашего работника в замке, и у 3 паденщиков, умерших в деревне, были такие же ранки на шее? Видели эти ранки мы сами, с Карлом Ивановичем. Затем мы на деревню ходили, чтобы проверить свои наблюдения. Да, мистер Джемс говорит правду. А то, что во всех 5 случаях ранки были ее причиной. Помилуй, Джемми, что ты говоришь? И не подоспей мы вовремя, бедный Жорж был бы также мертв. Я утверждаю, понимаешь, утверждаю, больше, Виконт Рено, каменщик и слесарь погибли от той же причины. Что ты говоришь? Жару нет, и пульс нормальный. Не бойся, голубчик, я с ума еще не сошел, и не хвораю белой горячкой. Но а если ты нормальный, говори, черт возьми, в чем тут дело? Не строй из нас дураков.
Сиди и слушай. Итак, господа, у нас в окрестности появилась смертность и очень странная. Люди умирают, заметьте, молодые и здоровые, почти внезапно, и единственный признак – 2 ранки на шее. Ранки эти, мы с Карлом Ивановичем их осматривали, кровоточивые и с белыми краями, можно сказать, точно обсосанные. Кто-то или что-то их наносит и выпивает кровь. Теперь вопрос, кто это? Объяснение нам надо искать в тех письмах и дневниках, что читал нам Карл Иванович в охотничьем доме, как сказки, и о которых все уже давно забыли. Джемми, я уже не могу, ведь знаменитый дневник учителя не что иное, как бред сумасшедшего. Он даже сам пишет, что на него надевали смирительную рубашку. Хорошо, ты прав, это сумасшедший. Оставим его в стороне, обратимся к письмам. Если ты их так же внимательно прочтешь, как сделали это мы с Карлом Ивановичем, то убедишься, что подобная смертность уже посещала здешний замок. И владелец замка прямо говорит, что причиной были вампиры. Теперь вопрос, что мы должны делать? Джемми, помилосердствуй, в наш 20 век вампиры, эти средневековые сказки. Что за чепуха? Да, я убежден в существовании вампиров в наш 20 век. И эти письма не средневековые сказки, а страшная роковая действительность. Один раз уже поднимал я вопрос о том, что письма эти написаны из здешнего замка, и был отвергнут. Уже потому, что физически они не могли быть в замке. А разве ты не помнишь, что в последнем письме говорится о приезде друга в замок? Что для его приезда готовится лесной дом, стоящий у подножия замковой горы, и, наконец, что письма найдены Карлом Ивановичем в охотничьем доме. Не прост ли вывод, что адресат привез их с собой? Но ведь у нас нет каменного гроба из Америки. Ты сам говорил. Ну и дался тебе этот гроб. А второй склеп, где похоронены только отец и мать. Так называемый «новый склеп». Разве он не стоит американского гроба? А обрыв, откуда видно озеро и куда доносится вечерний звон из деревни. А дамские комнаты в охотничьем доме, приготовленные для невесты-итальянки. Помнишь, прощай мечта и несколько дукатов. А наконец, японская шкатулка. Разве это не та самая шкатулка римской императрицы, что Дракула купил для своей Риты? Ведь яблоко, входя в клюв птицы, открывает крышку. Это тебе может и Райт подтвердить. В церковном архиве, в книгах о похоронах, эту местность 2 раза постигла эпидемия с большим процентом смертности. Эпидемия в свое время не была определена врачом.
В первый раз это было в год смерти молодой графини Дракула. А другой раз много позднее. Ну а теперь эта эпидемия наступила в третий раз. Опасность налицо, и мы обязаны бороться с ней. Ты прав, но как это сделать? Все это прекрасно, Джемс, но кто же враг? Да говорю же вам, вампиры. Но что такое вампиры? Где они и как с ними бороться? Воля твоя, Джемми, я не понимаю. А, да, это та книга, что подарил тебе Гарри. Я знаю ее. Да, та самая. Мы с Карлом Ивановичем по возможности перевели ее. Ну а что ты почерпнул из этой книги? Не мертвые, как она зовет их, для нас что-то необъяснимое, ненормальное. Немертвые вампиры – это разновидность ламий. Они также встают из гроба и сосут кровь живых людей. Древние ламии – это такие существа, вернее, это умершие люди, которые могут выходить из могилы, являться живым и принимать участие в вмешательство это злобно и приносит несчастье. Они могут жить века, и чем дольше живут, тем становятся могущественнее. С каждой засосанной жертвой сила их растет. Также растут и знания. Зубы у них длинные, острые, пальцы тоже длинные, с острыми ногтями, дающие им возможность ползти по отвесным стенам. Внимательный наблюдатель может заметить, они ни при солнечном, ни при лунном свете не отбрасывают тень. Кроме того, вампиры большие враги зеркал, они всегда стремятся их уничтожить. Это потому, что в зеркале не видно отражения вампира, и это выдает его. Многие животные им подчиняются, но все их чуют и боятся. Особенно их ненавидят лошади и собаки, эти друзья человека. Вампиры предпочитают ночи, особенно лунные, но могут ходить и днем. Но это уже более сильные, живущие давно. Вампир засасывает в 1-2 приема, реже в 3-4. Первый раз самый трудный, жертва боится и сопротивляется. Зато потом это легче. Больной ждет и желает прихода мучения. Они могут жить века, и чем дольше живут, тем становятся могущественнее. С каждой засосанной жертвой сила их растет. Также растут и знания. Они могут обращаться в некоторых животных, кошек, летучих мышей, змей. Могут окружать себя туманом или даже превращаться в туман. Любят лунные ночи и по лунному лучу плывут, как по реке. Бывает, вампир влюбляется, и тогда засасывание идет очень тихо. Он наслаждается понемногу, сберегая жизнь любимого существа. В таких случаях жертва сама становится вампиром. Самые могущественные вампиры могут управлять явлениями природы. Слабая сторона вампира – это то, что каждый из них должен иметь свой приют и лежать в нем в виде мертвеца. В продолжении известно. Старые опытные вампиры могут вселяться в свои портреты. Время, когда вампир проводит в своем гробу, вампирический сон определить трудно. Оно вертится вокруг восхода и захода солнца. В эти часы вампиры совершенно беспомощны, а потому и стараются скрыть свое убежище. У вампиров есть что-то вроде иерархии, они преклоняются перед сильнейшим. Это древние боги, которым приносились человеческие жертвы. Одно место можно перевести так: неповиновение наказуемо, или отбитие намеченной жертвы наказывается. Перед ними и склоняются живые покойники. Чем сильнее вампир, тем он легче усыпляет жертву взглядом или прикосновением. Самый сильный человек под взглядом такого вампира становится совершенно беспомощным.
Человек засыпает против своей воли, и тогда он верная жертва вампира. Вот все или почти все, что удалось разобрать в этой книге. Что же мы должны делать? Меня и самого сбивает то, что гроб, о котором так много говорится в письмах, не существует больше. Мы с Карлом Ивановичем внимательно обыскали склеп и ничего там не нашли. Дело осложнилось. Придется искать. Во втором склепе, открытием которого мы обязаны тебе, доктор, его тоже нет. Ведь до твоего приключения все было спокойно. Ты называешь вторым склепом тот, где я нашел мертвеца. Конечно, ведь в письме он прямо назван новым склепом, где похоронили графиню и что находится в Горее. Постой, постой. Ты хочешь сказать, что я открыл ход, быть может и заговоренный? Вот чушь, что я несу. И выпустил вампира. Но ты забываешь, мой милый, что в склепе был другой путь через скалу. Через нее мог пройти не только твой вампир, но даже пролез целый человек, скелет которого мы и нашли. В дневнике учителя говорится о девах с озера. А так как мы не верим в дев с озера, а верим в вампиров, то значит они были свободны и до нас. Не смейся, доктор, в дневнике сумасшедшего много ценных указаний. Я думаю, что скелет, найденный нами в новом склепе, принадлежит никому иному, как бедному сумасшедшему учителю Петру Дооричу. Гарри такого же мнения. Он приказал похоронить скелет под именем Петра Дорича. Его дневник обрывается на том самом месте, где он идет куда-то в гору на свидание. И больничная запись подтверждает исчезновение сумасшедшего и бесплодные поиски его. Скелет был одет, как сам ты, доктор, сказал, в какую-то хламиду или халат. Ясно, это был больничный халат. Про волосы ты тоже сам говорил, или обритый, или съела моль. Теперь нет сомнения, были обриты, как у всех сумасшедших. Ты хочешь сказать, что бедняга в припадке сумасшествия забрался в расщелину в склепе? Там уснул, под влиянием опиума. А затем от слабости и истощения, а может и от голода, умер. Нет, я предполагаю несколько иначе. Учитель в припадке забрался в склеп, и там наступил момент ясного сознания. Он понял не только ужас своего положения, но и ужас, который грозил всей его родной деревне. Он пожертвовал собой вампиру, но в то же время употребил какие-то меры, о которых мог знать от старого Петро, чтоб не выпустить больше вампира. И сам, как верный сторож, остался у входа в расщелину. Фу, как это поэтично. А что вы сами думаете об этих письмах? А теперь твое мнение, доктор. Что за чепуха? Верный ответ, Ра. Помилуйте, да ни один лист в саду не шелохнулся.
А мы попались как глупые мальчишки. Нас подслушивают. Джемми, ты уже признанный Шерлок Холмс, так подумай и скажи, что же нам делать? Мы будем тебя слушать. Раз мы убедились в существовании вампира, мы должны найти его убежище и в часы вампирического сна уничтожить его. Это наш священный долг. Да, уничтожить. Пока же мы должны охранять жизнь Гарри и маленького Жоржа. Мужайтесь, мы будем победителями. Почему ты так уверен? Шлось. Среди ночи серебристый голосок мне твердит: боритесь, я вам помогу. Но скорее. Ну а мне тайный голосок твердит, есть хочу. Итак, на борьбу, господа. Мы с тобой. Простите, мистер, не знаю, который из них был выше, а который ниже. Час заката. Нечего делать. Откроем сперва тот, что вынут уже.
Но гроб пуст, пуст. Опоздали. Вперед, наука, не говорить в таких местах, где могут подслушать. Лучше всего говорить, как сейчас, на закате солнца. Положим, у меня есть еще и карманный потайной фонарь. Тише, молчи. Ничего не помню, только тяжесть в голове. Ничего не помню, только тяжесть в голове. А я его выслежу. Нам двоим на свете не жить. Обратитесь к мистеру Гарри. Я же ничего сказать не могу.
Странно, однако, то, что без ведома Гарри такие вещи не делают. А прежде он не имел от нас секретов. Все его распоряжения были. А главное то, если он умолчал, то спрашивать его не тактично. Да и чем объяснить, для чего мы спускались в склеп? Стойте, тут без Смита не обошлось. Я его пристрою. Рому и стаканы. А я его выслежу. Нам двоим на свете не жить. Не мертвый, не мертвый. Я ему покажу, какие бывают мертвые. Это я собрал по столам в охотничьем доме. Как по почерку, так и по подписи они написаны молодым графом Дракулой. И, видимо, посылались его другу в лесной дом. Тут много пустых, вроде приглашения к чаю или завтраку. Но, кажется, есть и интересное. Вот, мистер Джемс, посмотрите их. А что вы сами думаете об этих письмах? Мне кажется, мистер, что вы ошиблись, полагая, что граф Дракула выехал из замка. Скорее, что друг его Альф приехал в лесной дом. И почему-то туда же переселилась и невеста Рита. Причиной могла послужить смерть мадемуазель Франчески. Граф Дракула остался в замке и очень заботился о своей невесте. Вот хотя бы один. Конца нет. А вот еще. Прежде всего я должен извиниться перед тобой, мой дорогой. Прежде всего я должен извиниться перед тобой, мой дорогой. Вместо отдыха и спокойных занятий, я втянул тебя в наши печали и заботы. Но что поделаешь, трагическая смерть Франчески выбила нас из колеи, и Рита совсем не спит по ночам. Мой старик посоветовал перемену места. Вот и пригодились отдельные комнаты. Надо прислать только текущий инвентарь из кружев, лент, цветов и тому подобное. Лючия обещала все это устроить. Уж извини, знаю, что вашему брату ученым бабы одна помеха. Надеюсь, переселение будет недолгим. Как только Рита оправится, я переведу ее обратно в замок. Мне до сих пор не удалось тебя спросить. Что ты думаешь об этом случае? Почему, например, умершую Франческу нашли на полу у кровати Риты? Волосы и ночной туалет в полном беспорядке. Точно она выдержала борьбу перед смертью. На лице ее и груди ссадины и синяки. Заметил ты, в ее открытых глазах застыл ужас. А губы сжаты с какой-то решимостью. При малейшем намеке Рита бледнеет и трясется. Старик убежден, что смерть Франчески дело рук вампира. Он убил ее, а не засосал. За то, что она помешала ему наслаждаться кровью, а быть может любовью Риты. Она стала такая молчаливая и печальная. О свадьбе я не смею и заикнуться. Конечно, я далек от мысли считать свою беседу такой же интересной, как твоя. Ты великий ученый, а все же, говоря правду, мне неприятно видеть, что Рита, моя невеста, отдает тебе такое предпочтение. Как-никак, а мое положение становится смешным. Пока Рита жила в лесном доме, мне ваши отношения в глаза не бросались. После своей летаргии или обморока Рита страшно переменилась.
У нее каждый день новые капризы. 3 или 4 часа до заката солнца она сидит одна. И притом еще тщательно запирается. Обедать и завтракать со всеми она также отказалась. Она наотрез отказалась, чтобы Лючия жила около нее. Будет с меня одной Франчески. Даже смерть одного за другим итальянских лакеев, которых она привезла с собой из Венеции, не произвела на нее никакого впечатления. Ожидая тебя, она сразу оживляется. Глаза ее сияют. А со мной она холодно вежлива, несмотря на то, что я выполняю все ее желания. Даже исполнил такое безрассудство, как оставил ее гроб посредине капеллы. Она к нему питает какую-то болезненную нежность. Когда она очнулась после литургии, я сообщил ей, что мы считали ее умершей, заперли ее кабинет-салон и что в горе мы забыли там канарейку и что теперь надо спешить спасти птичку. Она холодно ответила: К чему? Оставьте все по-старому. вообще я перестал ее понимать, да и будь на твоем месте другой мужчина, дело много бы обострилось. Тебе же я верю. Есть еще один письменный документ. Я предполагаю, что это дневник Риты. Что вы, где же? Я его вам достану, он у Гарри, только, наверное, он написан по-итальянски. Это ничего не значит. Я немного знаю итальянский.